снимаю. Хочешь? Да снимаю я его. Снимаю уже. Вот это крутак. Не могу просто. Блин, надо было привет, сегодня мы будем учить собаку прыгать. Да, да. Будем сегодня учить собаку прыгать. Это научите довольно просто. Вы должны сухарики собаки принести, и она будет вам показывать всякие фокусы. Кушай. Вы должны ей дать вот это вот. Вот должны ей дать вот это. Вот. И она, смотрите как. Собака вот расслабляется на всю страну. Поставь Вот лайк, надо ей если откусить. хочешь продолжение. Вот, смотрите. Прикол. Вот, видите, как она прыгает. Давай, прыгай, прыгай. Ух ты. Дать ей надо то, что она прыгнула. Ага. Вот так вот надо учить собак прыгать. Да. Ну, всем до свидания. Если вы хотите продолжение, подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки.